и талантливые, трудолюбивые и самые красивые на земле самарские женщины. Ведущие тропы к сердцам напрямик сохранили навеки уют в нашем доме. Я от всей души поздравляю вас всех с вашим действительно весенним праздником. И праздник должен быть у вас всегда. Практически кровью и ценой человеческой жизни. Лишь едва рассвет небо тронет, распахнула Волга берега. Дорогие наши бабушки и мамы, сестренки и любимые, в этот день весной согретый все цветы улыбки вам. Черный дым, мы вели машины, объезжая.
сердец. Прекрасный, добрый, главный, природа и мир венец. Концерт в вашу честь завершается. Любовь наша к вам не кончается.